Мать пришла, разбудила. Апельсинку нашу разбудила. Пойдем, хвостик мой, пойдем. Оранж, апельсинчик мой. Не проснулся еще мальчик. Говорит, что за мать? Я лежал так сладенько, шпал. Разбудили меня. Взяли и разбудили. Пойдем, пойдем на луку, пойдем. Рыжик, пойдем. Оранж, пойдем на улицу, пойдем. Пойдем, сладенький. Он твой друг кот пришел, да? Ой, все твои друзья, коты. Маленькие коты. Пойдем на улицу. Давай я тебя возьму, на улицу вынесу. Ой, блин, ты еще не проснулся. Не проснулся. Иди. Оба-на. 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 Что вы к этим вилам все лезете? Они когда-нибудь на вас чебурахнутся. Иди сюда, милок. Иди сюда, милый мой. Что такое? Не выпустили с тобой еще честную компанию? Только одного тебя выпустили. Бежим, бежим скорее к маме. Скорее мой хвост. Скорее мой хвостик. Идем за мной. Хвостик. Хвостик. Хвосток такой. Хвосточек. Да не надо эту паклю жрать. И кот маленький вышел на улицу. Я вообще впервые такое вижу, чтоб малыши у нас вышли на улицу. Коты. Нянькайся с котом. Вот, давай, распрыгивайся. Просыпайся. Просыпайся, малявка. Красивый? Ты красивый. Это кот или кошка? Хрен его знает, кто это. Апельсина, пойдем. Вот так, вот так, вот так, вот так. Да, вот так. Рыжий, бесстыжий, иди сюда. На 5 минут видео будем снимать. Удрал паразит. Так, кота забыли. Кот, стоять. Ты куда удрал? Кота забыли. Так, кота на место. Рыжий. Рыжий бесстыжий. Бесстыжий. А кот опять удрал. Да это что такое? Это что такое? Все от мамы убегают. Рыжий. Иди сюда. Иди ко мне. Иди, малявочка. Иди сюда, иди, да, иди, там твоя мать, там, а ты иди сюда, иди ко мне скорей, ну просыпайся, играть будем. Ну и куда мы полезли? Вот это делать совершенно нельзя, тебя сейчас побьет большая коза. Нет, слазим, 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 срочно обратно. Это не твое сено, не твой сенник, тебя могут ударить. Вон, твои друзья это коты. К большим козам нельзя лезть. Да. Несись куда-нибудь. Иди ко мне. Не лезь туда, не лезь. Тебя ночка может ударить. Не лезь. Не лезь никому. Грустно одному, не выпустили с тобой компашку, да?